Мой боец ММА это равномерно развитый боец, однако все же акцент мы делаем на цепную борьбу и доминирующий контроль. Что это значит? Что вам достаточно один раз вцепиться в оппонента, совершив попытку тейкдауна, и даже если она не пройдет, вы все равно не оставите в покое соперника до тех пор, пока не повалите вниз. А как только он попал вниз, вы плотно накрываете своим телом соперника, не оставив пространства, и шаг за шагом улучшаете свое доминирование за счет улучшения позиций. Это смесь ударов и контроля. И таким образом вы потихоньку изматываете соперника, когда он буквально сам запрыгивает в петлю под названием удушение.